Глава 20. О Господи, Господи, зрящий, сокрытое, долготерпящий, немстительный, снисходительный и всесильный, Твой суд всегда правомочен, приговор точен. И вот вместе с тремя блаженными отроками, которые свято чтили промысел Вышний, за что по воле царя Вавилона были брошены в печь раскаленную, но из нее невредимыми вышли, о себе говорю: я грешил, поступал беззаконно, заповеди нарушал, от тебя отходил. Но если так говорят богоревнители явные, то я отступник действительный, всею жизнью своей заслуживший гибели, повторяя их слова покаянные, должен прибавить к ним еще и другие. Я возьму их у Даниила, который себя обвиняет куда суровей, хотя он пророк святой и великий, и как отпрыск дома Иуды близок тебе по крови. Я вникну в его вдохновенные речи и воплем своей виновности усилю их негасимый накал, яркий и вещий. Наперекор вере своей и уверенности я пошел превратным путем и по нему шагал, чем дольше, тем ревностней. А это и значит грешить всячески и во всем. Я ринулся вон из пределов, установленных волей Твоей ясной и точной, и достиг неправедности законченной. Умножая меру греховных деяний своих, я сделал ее неизмеримой и несуразной. Вот снимок с моей души безобразной. Ты просил, но я не смирялся. Ты грозил, но я внимал, не дрожа. А это бесспорные признаки мятежа. И тогда, за собою оставив право судить и взвесив, чего я стою, ты уготовил мне кару достойную. О Господи, Господи, тебе громогласные гимны, а мне анафема громкая, тебе нетленная жизнь и незабвение сладостное, а мне по смерти одна только жалчь прогорклая. Тебе несмолкаемые благословения, а мне неприязнь, годливость, негодование. Тебе любовь беззаветная, а мне отвержение, безоговорочное изгнание. Тебе вопрошение на высочайшем суде, а мне ответ избивчивый и бессмысленный. Тебе вершины восторженных восхвалений, а мне позорище, грязь, золы, вылизывание. И вот принимаешь ты, о безвестная мера добра, как подобает тебе благодарение прямое и рьяное. Я же, как мне подобает, посрамление обильное, что ни день повторяемое. Но если так же каялись даже избранники, чьи души в огне беспримесной веры горели, то такие ряды из слов беспощадных бичующих должен составить я, богопротивнейший, грешивший более всех, упорнее и наглее. Невоздержанные порывы толкнули меня на мысли мятежные. Уста мои пристрастились мирские речи сплетать. Бесстыдством я стал похваляться и без утайки блистать. Вообразил о себе, превознося, напыжился, невероятною спесью надулся у всех на виду, забыв, что не властен и над дыханием собственным, что через малое время в землю сойду. О Господи, Господи, стал кичливым я,
пыль витающая. Стал чванливым я, глина вещающая, прихотливым пепел презренный, привередливым прах отверженный. Я, словесная тина, стал горделивым, точно бессмертный, и засверкал, засиял в надменности несусветной. Я, будто некто верховный, весь раскинулся, растопорщился, но на место поставленный мигом ужался, скорчился. Я раскрыл объятия миру, а к тебе спиной повернулся, распаленными помыслами к темным целям рванулся, и на этой стезе препоны превозмогал умело и непорочную душу изнурил утехами тела. И даже увидев, что ты обеспокоен, о чем и вспомнить мне совестно, в ту пору нисколько не устыдился, не образумился, пока еще не было поздно. Я взвивался, как дикая птица, своей строптивой мечтой. Я даже под сводами храма грезил о славе земной. Я не только себя не взнуздал, не смирил, не стеснил, но с прежней растленностью свежий разврат случил. Я изодранная опояска, которую не залатаешь, как о том говорит Иеремия. Я злосчастнее выкидыша, о коем экклезиаст говорит, и уйдет во мрак мое имя. Я замызганная одежда, которую не отстираешь, как говорит Исаия. Я страшней самого Едома, о коем Амос говорит, и мои преступления не искупит казнь никакая. И ложью не будет, если к этому ко всему прибавить еще и вот что. Совесть моя совершенно замолкла, и в сердце я принял посвященную дьяволу самому скинию Молоха. А затем, дабы ад унаследовать наверняка, душу свою еще сильнее обезобразил. Зажег в ней звезду Ремфана, вавилонского идола, коему на Сионе поклонялся Израиль. Итак, я сам отказался от благодати, отстранил ее и отринул. Сам же себя обобрал, опрокинул, попрал. И ныне молю, прими, подними, Господи, и вновь уподобь образу своему, выпавшего из твоей рачительной горсти, слетающего в непроглядную тьму, злобствующего, бесчинствующего, духом да нельзя нищего, власти антихриста преданного, омерзительного, непотребного, недр падения достигшего, к любому сраму привыкшего, отовсюду и всеми гонимого, болящего, неизлечимого, разрушенного, искореженного, уже в конец разоренного, полностью опустошенного. О Господи! Господи! Вновь преклони ухо к этим словам, набегающим друг на друга, ибо они исповедальные, самим же Тобою данные, грешнику для раскаяния, для благостного рыдания. Но Ты и без этих назойливых напоминаний слышишь стоны мои, ощущаешь, какая горечь во рту у меня. Видишь, как мой язык от стыда прикипает к гортани. Знаешь, что искренен я, ибо Ты различаешь все, и еще не содеянное, и даже еще не затеянное. Так всели же сызного упования в меня, надежду мне в душу вдвинь. О, всегдашний мой попечитель, восславляемый всеми! Аминь.